Так, надо посмотреть, сколько время. Сейчас. Сперва, как я встаю, я всегда смотрю время. Время, это время. И время у нас 9 часов утра. Так. Сейчас. Очень много времени. Нужно сейчас помыть голову и позавтракать. Ну и, конечно же, одеваться. В школу. В школу вы со мной не пойдете. Вчера мы снимали на канале Ангел В видео. Это моя сестра, как вы знаете. Я у бабушки. Ангелина вчера с тренировки тоже шла. Без меня уже за мной шла. Я собрала вещи, уехала домой. Но потом я приехала сюда, потому что сказали, что мы с парнем будем вместе. Хочется такое прям... Просто не разрешают сделать нам отдельную комнату. Ремонт пока не закончили мы. Вот когда закончим ремонт, тогда и будем по разным комнаткам. А пока нету разных комнат. Я помыла, ребят, голову. Немножко ее подсушила. Сейчас буду чистить зубы. Так. Что такое? Все, паста уже закончилась. Ребята, у меня недавно было день рождения, 12 мая в этом месяце. И мне исполнилось 10 лет. Я снимала видео, как у меня было день рождения. Он невкусно пахнет, просто паста уже завоняла. Знаете, ребята, что когда я снимать буду видео, качество будет плохое, потому что я не понимаю, что там надо монтировать. У меня нету ни одной программы монтировки, поэтому я еще этого не умею делать. Вот подрасту, буду делать новые каналы, на комнату буду монтировать, все буду делать. А пока вы меня за это не ругайте. Хорошо? Так, ребята, вот мой телефон, я сейчас позвоню. Нет, я не буду никому звонить. Такс. Да, пойдем позвоню, пусть он в гости приедет, меня отвозит в школу. Что это будет? Я буду кушать. У нас есть много вкусняшек. У нас есть японская лапшичка. По-японски лапшичка. Такая прозрачная. Она вообще такая прикольная, прозрачная.
Я не знаю, осталась ли она у нас, но она готова. Мы ее готовим. Алло, пап. Привет, пап. Ты где? А ты на работу не едешь? А ты сможешь меня отвезти? Как, куда? В этот, как он? Сейчас помню, что у меня сегодня. Сегодня четверг. Так, вторник. Английский. На информатика. На информатику. В 11:30. Понятно. Да у меня голова мокрая. Угу, мне сейчас уже выходить в 10. Ладно, пока. Так, что у нас еще есть? Смотрите, что у нас есть. Рассказываю про свою кухню. На кухне у нас есть много напитков. Обычный русский. Сейчас буду про каждый рассказывать. Что там, как день вкусный. Вот что у нас есть в доме попить. Я хочу начать с Тесса. Это мой любимый зеленый чаек. Его осталось штучек, ну, сколько? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 штучек. Он очень вкусный, советую попробовать с яблочком. Следующее, что у нас есть, это горячий шоколад. Вот такой вот там с красивой упаковочкой очень. Сейчас я его поставлю. И следующий у нас тоже есть горячий шоколад с орешками. Он содержит вот такой вот орех. Такой вот орешек. Очень вкусный тоже. Обязательно попробовать надо. Мы вчера только его купили, я еще не пробовала. Это у нас японский чай. Он вкусно очень пахнет. Он такой темный, даже еще темнее, чем вот тот мой Тесс. Он с травами, он не с яблоком, он с травами. Следующий у нас кофе. Кофе черно-белое, молочное кофе, белое кофе и коричневое кофе. Это у нас новое кофе, сыпчатое какое-то. Говорят, что с пенкой, как капучино. Это мое. Это мамин чай. Тесс тоже. Вот это мой. Нет. Куртис черный. Это мамин чай. Он тоже похож на Тесс. Только Тесс он тут сухофрукт с шиповником и яблоком. Он тут такой не очень вкусный. Тесс, вот, я уже вам рассказала про него. Какао, Nestle русское какао. Ну и еще одна кофе, только без пенки. На картинке с пенкой, тут без пенки. И такой очень вкусный чай. Куртис тоже, только мой. Даже если черный, то все равно мой. Он с апельсинкой. Очень детский. Это очень детский вкусный чай. Ну, сейчас минуточку, я вам... Ребята, у меня еще есть
там много чего, но я про все не буду рассказывать, это будет в следующем видео. Сейчас я покажу, что у меня в холодильнике. Кратко содержание холодильника. Начну я с ящичка. Тут у нас помидорка в ящичке, вот такая вот. Разноцветные китайские помидорки. Редисочка. Так, дальше у нас... Когда-нибудь видели такой перец? Он не острый, он сладкий. Просто он такой большой. Видите, какое наслаждение. Колбаски охотничьи. Много-много йогурта. Кстати, сейчас буду такой кушать. Что его не достану. Сливочки с кофе я обожаю пить. Попью. Ну, молочко и много-много чего. Так, знаете, у нас еще мандаринки есть. Так, вот. Я сейчас буду кушать йогурт. А вам я всем скажу пока-пока. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Если мы наберем 20 лайков, не 1000, а просто лайков, то, конечно же, я буду снимать рум-тур по своему дому. Всем пока-пока. Целую.